Друзья, всех приветствую на своем канале. Сегодня мы будем готовить суп с копченого мяса. Этот рецепт очень похож на солянку. Приступаем готовить. Две морковки среднего размера мы потрем на терке, а две луковицы мы порежем полукольцами. Будем обжаривать лук до золотистого цвета. Два перца порежем соломкой. Добавляем морковку для обжарки и перец. У нас 5-литровая кастрюля и у нас сейчас находится в ней куриный бульон. В этот бульон мы будем вложить картошку, порезанную соломкой. Выдавливаем томатную пасту, будем разводить водой. Зальем морковку с луком и будем протушивать. В томатную пасту мы добавили чайную ложку сахара и заливаем. Будем протушивать минут 5. Морковка, лук и перец уже протушились, отправляем в кастрюлю. И также отправляем 200 грамм капусты брокколи. Будем варить 5 минут. Черного мяса у нас идет охотничья сосиска и два вида балыка забрасываем в суп. Накроем крышкой и будем кипятить от 2 до 3 минут. Добавляем сюда один кислый огурчик. Суп у нас уже готов. На 5-литровую кастрюлю у нас ушло 3 вида мяса, 400 грамм. Последний штрих у нас, это мы бросаем зелень. Какую у вас, какая у вас будет, такую будете бросать. Мы бросаем зеленый лучок. В этот суп замечательно подойдет у нас сметан. Друзья, сегодня мы приготовили замечательный аппетитный супчик. Готовьте. Не забывайте подписываться, ставить лайки, нажимать на колокольчик, чтобы не пропустить новые видео. Еще увидимся. Пока-пока.